Ну, значит, вот такой вот машинка у меня. Это я подразобрал. Вот такая машинка. Модель у нас вот здесь вот сейчас. Значит, при оборотах 1200 машинка начинает дух-дух-дух-дух-дух-дух где-то бить внутри. Не она сама трястись, а где-то бить начинает. Приехал мастер. Значит, что он сделал? Сказал, подшипники меняем вот тут. Ну, надо менять, меняем. Что-то около 5000. Привез, собрали, работало неделю. Значит, через неделю то же самое. Где-то стучит вот так. Вот так сильно. Вот. Приехал, снял нижние амортизаторы. Не вот эти пружины, а нижние. Заменил. Заменил, собрал, уехал. Начинаем проверять машинку, опять трясется. Что мы делаем? Мы снимаем верхнюю крышку с машинки. Вот здесь вот есть два шурупа. Раз, два. Мы их скручиваем и верхнюю крышку сдвигаем к задней стенке. Она съезжает. Верхняя, передняя часть крепится вот на такие вот ушки. И там заходит она и держится. Вот здесь ушко и здесь. Что мы сделали? Мы сняли эту конструкцию. Вот тут вот два шурупа. Бокс вытаскивается, надо нажать на середину сверху, и бокс вытащится. Что мы имеем? Мы имеем вот такую вот конструкцию. Это бокс, где порошок смешивается. Значит, что мы имеем? Сейчас вот раз место трения, вот два. Ой, что-то полилось. Так. Значит, вот оно. Ну, короче, уже сильно протерлось. Плюс вот ребра сбило. Чем это билось? Значит, так надо. У меня запас бумаги туалетной специально для вот таких вот моментов, чтобы что-нибудь вытереть. Значит, что мы имеем тут? Мы имеем тут вот такой противовес, который трет по вот этой части. То бишь, вот это мы сейчас вот обратно засунем. Вот так. Блин, сука. Не так легко это сделать. Ага, вот он. Вот это у нас такой хомутик. Вот так вот делается. Ну, где так вот. Вот, видите, да? Вот. Как раз, короче, по вот этой вот херне лупит вот так вот. Получается. Чух-чух-чух-чух. И происходит вот такое. Мы видим вот на гофре, там внизу. Что мы будем делать? Мы приобрели скотч двусторонний. Значит, тут видите, место есть вот так вот. Тут шуруп, конечно. Мы сейчас на него что-нибудь наденем пластиковое. И мы вот за вот эту часть вот так вот возьмем его, отогнем. Вот так вот. И приклеим к этой стенке двусторонним скотчем или чем-нибудь еще.
Ну вот. Так вот будет. И проверим, что как. Ну, вот эту часть надо покупать уже новую. Потому что еще чуть-чуть, короче, она уже, ну, протрется сильно. Пока есть запчасти. Работает тихо. Её еле-еле подшатывает. Еле-еле. Опять эта машинка, значит. Я пошел дальше. Вот здесь вот болт один был раскручен. Теперь все прикручено, но это еще на герметик было бахну все. Значит, разобрал электронную часть, и что мы видим здесь. Вот, то есть где-то полсантиметра вот оно не докручено. И оно относительно этого вот оно ходит. И, короче, мне кажется, что оно где-то там еще и било. Вот. А вот этот вот об корпус. Так вот оно разбирается. Эта конструкция снимается вместе с планкой, с этой вот. Сейчас мы ее посмотрим. Мало того, что ремонтник, он еще и не прикрутил вот этот вот болтик вот. Печально, конечно, но сейчас будем решать. Надо просто еще посмотреть, что тут у нас есть еще. Просто болты, может быть, там вообще болтов нет. Короче, мы это еще посмотрим. Вот такая вот шляпа здесь вот получается. Вот так вот лучше будет видно. Вот. Вот видите, насколько, и оно, короче, вот так вот бьется, короче, вот этот вот корпус. Вот здесь вот, короче, бьется и разбивает, и выходит по чутка. Вот такая шляпа. Естественно, вот крутить сейчас вручную трудно, потому что оно выбил вообще. Вот так вот у нас ремонтники. Значит, вот так вот. Сейчас мы туда полиуретанового герметика бахнем. Вот такие вот. Не знаю, зачем это риска. Ну, такие, короче, это бетон. Ну, цемент. ООО Броберн 6 кило. Ну, вот это мне не знаю, что. Но я сюда вот заклеил вот такую часть. Вот это вот эту, да, предел, чтобы оно, ну, не цеплялось вот здесь. В принципе, все нормально. Здесь вроде все хорошо, но тоже есть но. Вот это вот так не должно быть. Что вот это такое?
Я не знаю, что это такое торчит тут. Он походу... Не знаю, что это такое. Короче, это надо как-то поджать куда-то. Мне кажется, ну, блин, острое вот здесь. О, еще один. Вот. Это тоже. Ну, этот вообще без... Еще мне не понравилось, что здесь вот так провод туда идет. Вот здесь вот так вот он идет. Мне кажется, он должен быть вот так вот. Его просто не так собрали, мне кажется. Вот. Блин, ну такие вот дела, блин. Короче, берем вот так вот. Так вот лишнее, короче, выдавится и по шайбу пойдет. Ну, классно будет. Шайба тоже никуда не денется теперь. Не до конца затягиваем, потом дотянем. Вот. Потом будем затягивать. Сейчас надо просто сначала подзакрутить. Классная вещь, трещотка. Едем дальше. Так, теперь он сюда, вот эти усилия, вот оно само дальше не закручивается с легкостью. И мы берем еще вот так вот. Не до одури, но так вот. Чувство осмотрительности. Все, докручен. Теперь ставим трещотку под другим углом. И давайте посмотрим теперь вот здесь. Вот сколько здесь закручено. И что там вообще творится. Я вообще такое хочу снять вот этот вот весь противовес и посмотреть, что там такое. Потому что мне кажется, что здесь кусок разбило пластиковым там вот за ним. Вот видите? Видите? Ой, не видно. Вот так вот. Вот так. Там был герметик.
То есть надо было на герметик сажать. Он перекрутил походу. Ну, мы сейчас снимем, посмотрим. Может, это пластик все-таки перекрученный был. Там пусто, там. Там ничего нет. Вот. Так. Вот так вот выкручиваем, короче. Вон они. О, блин. Оно вообще еле держится. Блин. Ну, здесь вот ребро как раз таки. Ну, сейчас я подразберу и посмотрим. Давайте посмотрим. Это пластик, это не силикон. Ну, туда все равно что-то закручивали. Девятьсот восемь 982-63. Что-то хрень какая-то. Я вообще хотел сюда залезть еще. Вот, видите, что-то. Это человек снимал вот эту всю конструкцию, барабан, увозил, менял подшипники. Потом где-то дня 3-4 пользовались и опять те же самые вернулись симптомы, то есть биение, да? Вот. И человек все это разбирал, да? Вон там он раскручивал, получается, и манжет уже снимал тоже, да? Вот. Но вот это вот ничего не помыто. Я вообще сомневаюсь, что там кто-то что-то делал. Ну вот, видите.